Привет, YouTube. Сегодня я полетал. Ветер был очень сильный. Порывы достигали до 12 метров. Холодный воздух. Но зато была более-менее хорошая погода. Облачность небольшая. Вот. Камеру установил сзади, направил ее немножечко под углом. Вот. Хотелось посмотреть работу рулей задних и элеронов. Ну, в основном задних хотел. Вот. Ну и обзор местности. Тоже интересно. Вот. Еще раз хочу сказать, что ветер был очень сильный. Порой были такие моменты, что я хотел даже прекратить полеты, потому что очень сильно бросало планер. Кидало его. С трудом удавалось мне его удерживать по крену. Вот. Хотя так с виду и не скажешь про ветер, но он реально был. Вот. Ну, в принципе полет неплохой. Вот видна работа задних рулей хорошо. Тут сейчас появится гость, кстати, ворона. Она будет, кстати, сопровождать долго мой полет. Из любопытства, наверное. Они же любопытные. Пытался я ее отогнать движением планера, но не удалось. Она все равно кружила вокруг планера. Потом улетела. Хотя нет, она была где-то рядом. Вот. Ну что, в общем, хочу сказать, полет в ветер не всегда, конечно, приятный. Ну, ветер бывает разный. Вот здесь мне удалось зафиксировать. Вон ворона, кстати, вот она, спутница. Мне удавалось зафиксировать в горизонтальном положении самолет пару раз. Вот я его удерживал как мог. Но ветер все-таки его опрокидывал иногда. Кстати, чем выше я забирался, тем меньше было влияние этого ветра. То есть все-таки в верхних слоях атмосферы он был слабее. Ну, в общем, полет мне понравился. Единственное, что из-за холодного воздуха, а ветер был северо-западный, руки замерзали, и лицо замерзало, в общем, холодно было, некомфортно, но очень хотелось мне летать. Вот эта ворона, она продолжает следить, лететь вокруг. Рядом, кстати, она очень близко была, камера ее засняла. И что интересно, что как только я уходил в другую сторону, противоположную, она устремлялась вслед за планером. Когда я разворачивался и шел на нее, она удирала, улетала. Вот. Ну, в общем, в принципе, съемка получилась, конечно, дерганая. Не очень плавно все. Спереди, когда камера, плавнее было. Но тогда ветра не было такого сильного. Тут будет моменты, когда я стабилизировал, более-менее стабилизировал планер. Вот, держал его, он висел так. Кстати, пытался я забраться повыше,
полный газ давал, но ветер так сильно тормозил, что у меня особого... Нет, ну я забирался, но не особо высоко в этот раз. Не очень получилось высоко забраться. Вот такие пейзажи вокруг. Места очень хорошие. Жду, когда вон тропинка, вон там видна справа. Даже не тропинка, это дорога. Она уже наезженная. Когда она подсохнет, я смогу там взлетать на пилотажках своих. Вот более-менее фиксация была, но опять его колбасит. Вон дорога видна эта. С нее можно и взлетать, на нее можно и сажать. Ну, вот так вот. Кстати, микс мой работает на газ. От 50 и выше процентов газа у меня задирает планер вверх. Я поставил микс, и руль высоты опускается на 12%. И за счет этого планер летит более-менее ровно. Хотя в какой-то момент я подумал, что вот этот набор высоты при даче газа, может быть, он и нужен. Ведь здесь мотор на планере как раз нужен для того, чтобы набрать эту высоту, чтобы потом убрать газ и планировать. Но я все равно сделал так, чтобы при подаче газа все-таки планер ровно летел. Если я рулем высоты буду поднимать его, но это будет правильно. Наверное, я так думаю. Может быть, это привычка пилотажная. Выказ, кстати, я сделал здесь на планере мотора вниз, но все равно это не помогает. Может быть, из-за того, что у меня шаг, диаметр винта большой, 12 стоит. Может быть, из-за этого. Вот, кстати, я делаю круги. Я имитировал посадку. Хотел посмотреть, насколько сильно ветер встречный его тормозит. И тормозит он очень здорово его. Фактически планер может зависнуть на месте, не подлетая. Но все равно посадку можно осуществить. Это же планер, это он не тяжелый, он легкий. Он все равно приземлится по вертолетному даже. Пилотажную модель, конечно, так не приземлишь. Там на газе все работает. Особенно большие пилотажки. От 2 метров. Там без газа никак посадку не осуществишь. Ну вот так вот примерно мой полет состоялся сегодня. День был неплохой. Но, к сожалению, я только один раз полетал, потому что холодно было. Надеюсь, может быть, завтра полетаю побольше. Вон, квадрики там катаются. Ну, видна, конечно, работа рулей задних. Хорошо видно, как работает руль высоты, рудер.
Рудером я активно работаю. Кстати, на большой высоте там фактически рудером и можно работать. Там элероны не нужны, потому что там ветер не такой сильный, он в горизонтальном положении находится, стабильнее, чем когда он низко летит к земле. А рудером удобней, то есть крена нет большого. Вот, кстати, вот я поднялся на высоту, более-менее, вот, видно, и завис. Кстати, вот, да, этот момент я засек. Вот, я так хорошо повисел. Вот, ну, да, потом немножечко стало колбасить. Ну и, честно говоря, я уже в этот момент я уже подумывал о том, как посадить его, потому что холодно мне стало, руки замерзают. Вот рудер работает. Ну вот так вот. Хочется полетать в других местах. Сегодня объездил в округе, покатался, посмотрел, нашел еще поля хорошие как раз. Но везде есть одна проблемка. Машину некуда припарковать. Дорога идет и поле. Ну, есть обочина. Как-то не очень хочется на обочине оставлять машину, хотя, в принципе, можно. Но поля есть, там можно летать запросто. В общем, для планиров, конечно, место есть где для полетов. А для пилотажных моделей уже, к сожалению, нет таких площадок подходящих. Надо или утаптывать ее, укатывать колесами, лучше не своими. Вот, кстати, это я петли делаю. Пару петель сделал. Ну, хорошо петли. Ну, на газе петли делал. Без газа он почему-то сваливался. Ну, встречный ветер очень сильный. Я говорю, порывы до 12 метров были встречного ветра. Я так замерял. Он очень сильные порывы, такие броски. Планер фактически замирает, а потом начинает сваливаться вниз как-то. Ну, можно, конечно, надо ловить этот ветер, чтобы использовать его. Я в основном летал без мотора, процентов, наверное, 90. Но иногда чувствуется, что надо мотором помочь. Вот на посадку иду. А, нет, это я хотел на посадку зайти. Но почувствовал, подумал, что сейчас он опрокинется, потому что ветер подбрасывает. И пошел на второй круг. Ну, а со второго круга у меня посадка будет удачная. В руку перестал я ловить. Ну, потому что есть травка, поле есть. Почему бы не посадить в траву? Вот сейчас на посадку я захожу. Вот так. Ну все. Посадка хорошая. Все, всем пока.